обратить внимание, друзья мои. Вот мы сейчас на выезде. Вот подготавливается уха. Вот бульончик уже готов. Бульончик уже готов у нас. А здесь что? А здесь у нас шурпа какая. Вы взгляните, какая у нас шурпа. И наш Имран в процессе приготовления этой шурпы. Проходим сюда, проходим к нашему шоколадному ягненочку. Вы взгляните, как он готовится. Вы просто взгляните на лужайке, на свежем воздухе. И сегодня непростой день, друзья мои. Сегодня Пасха. И мы всех вас поздравляем. Поздравляем весь мир.